Сегодня у нас последний урок этого квартала, 13-й, возвращение нашего Господа Иисуса Христа. На этой неделе мы читали тексты, изучали тему, касающуюся возвращения нашего Господа, второе пришествие Иисуса Христа. Памятный текст записан в Матфея, 24 главе, 27 стихе. «Ибо как молния исходит от востока и видна бывает даже до запада, так и будет пришествие Сына Человеческого». Какие два основных вопроса можно поднять, изучая эту тему? Первый – это что из себя представляет второе пришествие Иисуса Христа, потому что существует на данный момент в христианском мире множество пониманий этого вопроса, что Библия говорит об этом. И второй, не менее важный вопрос, а может быть даже более практичный и важный для нашей христианской жизни, это как мы относимся к этому пришествию сегодня, и более скажу, как мы относимся к этому пришествию сейчас, когда сидим мы на наших скамьях, когда мы слушаем урок субботней школы. Итак, что Священное Писание говорит нам о втором пришествии? Интересно заметить, что тема второго пришествия поднимается только со страниц Священного Писания. Вот если мы говорим о Боге, о Творце, Павел что об этом писал? Что сама природа нам свидетельствует, да? То есть многие законы, многие творения, они проповедуют о том, что существует наш Господь. А вот о втором пришествии природа нам не расскажет. Она может сказать, что что-то не так, да? Что произошел какой-то сбой, но решение этого вопроса, окончательный исход всех тех неустройств, которые мы сейчас видим в нашем мире, мы читаем только со страниц Священного Писания. Об этом говорит наш Господь. Вначале через кого Он говорил? Где мы впервые намек читаем? Пророки, все правильно. Первые, большие и малые потом, они говорят нам о... Потом, когда пришел наш Господь Иисус Христос, Он более раскрыл, да, понятие Царства Божия. На самом деле Он только об этом и говорил, что есть Царствие Божие и какое будет пришествие. Давайте мы буквально таких яркие тексты откроем. Исайя, 13 глава, 6 и 9 тексты. «Рыдайте, ибо близок уже день Господень, Он придет, как разорение всесильным посланное. Потому руки опустятся у людей, сердца у них дрогнут, и страх охватит их. Как роженица в муках будет от боли корчиться, в ужасе будут смотреть друг на друга. Лица у всех побагровеют. Вот идет день Господень, пылая гневом и яростью. Жестокий то будет день, обратит Он землю в пустыню, сметет с нее всех грешников». Такие неприятные, страшные слова. Многие сравнивают эти тексты с первым пришествием, да, и ассоциируют это с первым пришествием. Но эти тексты говорят о первом пришествии, но и раскрывают более значительные события. Когда мы читаем о том, что обратит всю землю, да, Он землю в пустыню, сметет с нее всех грешников, мы понимаем, что здесь говорится о чем-то большем, чем первое пришествие, да, потому что
когда Иисус пришел 2000 лет назад, грешники так продолжают до сих пор жить, да? О чем-то большем здесь говорится, о втором пришествии. Что такое День Господень? Два понятия в Библии присваиваются сочетанию День Господень. Какое первое понятие мы читаем из Ветхого Завета? Суббота, совершенно верно. Это день, который принадлежит Господу, общению с Ним. И второе понятие, как мы здесь прочитали, это день суда, день второго пришествия. Интересно получается, да, как суббота и второе пришествие в этом сочетании, суббота и второе пришествие, да, соединяются. С одной стороны, мы признаем Господа как единого Творца, признаем Его владычество. И второй момент, мы ожидаем избавления. Мы ожидаем Его второе возвращение. Не о том, мы верим в том, что слова, которые Он произнес, когда Он возносился, а какие слова Он произнес? Как мы читаем? «Ибо я вернусь таким же образом, как сейчас ухожу на облаках». Существуют различные мнения о том, что второе пришествие – это не буквальное событие, о том, что его надо понимать символически, что это аллегория, что второе пришествие наступит в сердцах верующих людей, Дух Святой таким особым образом спустится и будет обитать. Соответствует ли это учение, эти там различные учения существуют, разные толки и разновидности, соответствуют ли они тому, что написано в Священном Писании? Не соответствует. Или соответствует? Вы молчите? Не соответствует, да? А почему мы так уверены в этом? Давайте мы немножко выделим времени, да, чтобы вместе еще раз освежить это в памяти. Я верю, что вы открывали на неделе, да, эти тексты читали. Ну, давайте еще раз мы. Может быть, кто-то не успел. Первое, что приходит на память, это пророчество, которое записано где? В Данииле. В Данииле 2 главе. Что мы читаем об этом? Давайте мы откроем Даниила 2 глава. Помним, что мы отвечаем на вопрос, почему второе пришествие – реальное событие, а не символичное. Итак, Даниила, 2 глава. Тридцать 4-35 стихи. «На твоих глазах камень без содействия рук от горы откололся, ударил в изваяние, в ноги его, что из железа и глины, и раздробил их. И тогда распались разом железо, глина, медь, серебро и золото, и стали, как мекина на таку летом, и подхватил их ветер и развеял, так что и следа от них не осталось. А камень, что разбили,
разбил изваяние, стал великой горой и занял всю землю. Пророчество об истукане и о конце его истории. Да? Чем заканчивается история? Срывается камень без содействия рук. Да? Здесь обязательно нужно это помнить. И он разбил, да так разбил. Вы знаете, что такое мекина? Что такое мекина? Так, шелуха я слышал. Ну, это точно что-то очень легкое, да, что поднимает ветер и уносит, уже потом не соберешь, правильно? Да, это то, что обволакивает зерно, защищает его, когда оно растет. То есть мы читаем о том, что все цивилизации, все наследие, которое мы получили с древних времен, развивали, опыт человеческий, все достижения, технологии, оно пригодится при втором пришествии? Не пригодится. Все развеется, так что и следа от них не осталось. То есть эти тексты нам говорят, что невозможно и подумать о том, что этот мир как-то так постепенно изменится, как-то преобразуется так, что ничего не останется. Нет, будет кардинальное, что-то сверхъестественное, сильное, могущественное, непреодолимое. Понимаете, да? Именно потому, что камень отрывается, разбивает так, что не останется следа и наполняет всю землю. Да? Мы не читаем, что земля тоже исчезает. Да? Земля остается. Да? Мы говорим, что и стал великой горою и занял всю землю. Что такое великая гора? Кто называет себя великой горой? Где это написано? Давайте мы откроем. Иисус Христос ссылается на эти тексты в Даниила. И эти слова записаны в Луки, 20 глава. Давайте откроем. Луки, 20 глава, с 17 по 18. Иисус же, взглянув на них, спросил: что же тогда означают такие слова в Писании? Камень, что отвергли строители, краеугольным стал камнем. Каждый, кто упадет на этот камень, разобьется, а на кого он упадет, того обратит в прах. Этими словами Господь обращает внимание слушателей своих на пророчество Даниила 2 главы. То есть Иисус Христос – это и есть тот камень, который разрушает все то, что созидалось на протяжении 6000 лет, все ценности, все технологии. Но не только это нам говорит о том, что второе пришествие будет реальным. Давайте откроем еще несколько текстов. Матфея, 26 глава, 64 текст. «Говорю вам всем, отныне будете видеть Сына Человеческого, сидящего по правую руку всемогущего, и увидите, как явится Он на землю на облаках небесных». Да? Явное проявление видимого пришествия. Матфея, 24 глава, 30 стих. «Тогда явится на небе знамение Сына Человеческого, все народы земли
возопьют от страха и смятения, когда увидят Сына Человеческого, нисходящего на облаках небесных, силу и славу великую. При громком трубном звуке Он пошлет ангелов Своих, и соберут они избранных Его от всех концов, от края и до края небес». В памятный текст нам говорит, да, что пришествие будет как молния, да, которая видна, которую не заметить невозможно. 1 Фессалоникийцам, давайте последний текст. На самом деле в Новом Завете, да и в Ветхом тоже можно выбрать много подтверждений, то, что будет явное второе пришествие. 2 Фессалоникийцам, 4 глава, 16 текст. 1 Фессалоникийцам 4, 16. «При зове пробуждающем, при гласе архангела и звуках Божьей трубы, когда сойдет с небес сам Господь, первыми воскреснут умершие во Христе, а потом и мы, оставшиеся в живых, будем вознесены вместе с Ним на облаках в небеса для встречи с Господом, чтобы остаться с Ним навсегда. Утешайте друг друга этим упованием». Здесь мы еще переходим к другой немножко теме, да, касаемо мертвых людей, встречающих, да, живых, кто преодолел всю тень смертную, да, самую сильную скорбь, и которые выдержали, Господь позволил им не умереть и увидеть в живых. Какие здесь у нас истины мы раскрываем в Священном Писании? Что мы читаем? Как Павел пишет, да? Что мертвые воскреснут, а те, кто живые, те после этого тоже поднимутся для встречи. Господь уже не опустится на землю, Он не встанет и не будет ходить, как многие будут проповедовать и обольщать тех, кто не знает тексты 1 Фессалоникийцам или как-то трактует их по-иному, потому что Господь не вступит. Об этом и говорит Елена Уайт, что Господь не позволит, да, Иисус Христос не позволит себе вступить на эту землю. Только уже вступит на новой земле, да, пересотворенной для жизни Нового Иерусалима. Значит, здесь мы видим, как решается вопрос и ответ на понимание бессмертной души, да, то есть теория бессмертия души притыкается, да, на этих текстах, то есть какая-то неувязка получается. Мы понимаем, что также Павел в других текстах пишет, что наше новое тело преобразится, да, наше старое тело преобразится в новое, где не будет вот этого гена смерти, да, или вот этого процесса старения, умерщвления, что многие пожилые люди уже не будет их волновать болезни какие-то усталость, да, боли, все это уйдет. Это уже не будет актуальным при втором пришествии. Но самое главное, да, в этом событии, то, что мы увидим того, кто нас так сильно любит. Мы увидим того, кто готов на протяжении многих бесконечных лет быть рядом с нами, развивать в нас какой-то творческий потенциал, где каждые мечты, которые искренние, добрые мечты, они воплотятся. То, что вы в жизни не смогли как-то воплотить или сделать, или успеть, или возможности не было, лично Господь даст вам такую возможность. Разве это не прекрасно? Событие второго пришествия – это
это радость для ожидающих. И как мы читаем, когда Иисус говорит, да, в Евангелии от Матфея, это скорбь, это страх, это безысходность для тех, для кого? Для кого безысходность будет? Которые никак не хотят рядом с Господом быть, да? Которые в своей жизни избрали противление, которые не приняли ту любовь, тот порядок, который Господь предлагает. Для них это страх, что все их надежды, которые, может быть, они лелеяли в своей жизни, вот уже прекратились. Может быть, кто-то не стал богатым, кто-то не стал красивым или успешным, и вот так вот все прекратилось. К тому же мы знаем, что стихии, да, которые разгорятся в этот момент, земля, которая не будет уже сдерживать силы, да, когда мы читаем в Откровениях, что ангелы будут посылать эти ветры, на которые будут реагировать земля, стихийные бедствия сильные. То есть солнце уже не будет светить, соответственно, луны не будет, будет темно. Вот были фотографии, многие американские художники, которые рисуют второе пришествие, они так вот ярко показывают, да, что небо черное, да, что вот этот мрак, что земля уже не устроена и восстановить практически невозможно. И люди просто ищут себе смерти. Я желаю, чтобы каждый, кто здесь сидит, кто пришел сегодня на поклонение живому истинному Богу, оказались в числе тех, кто будет с радостью ожидать. Для кого вот эти предназнаменования, страшные знамения земли, они будут и радостными знамениями, да, о том, что действительно вот-вот уже грядет наш Господь, которого мы так ожидали. Чтобы мы желали не просто избавления от каких-то болезней, бедности, боли, страданий. Не это самое главное. Самое главное, что мы увидим нашего Господа Иисуса Христа, который пришел на нашу землю, родился младенцем, вырос, пострадал и искупил. И до сих пор через Духа Святого с нами ходит по жизни, помогает нам в выборе каждом сейчас. Наша задача лишь только повиноваться и слушать голоса. Итак, существует еще одно мнение, что Господь всех примет, да? Что пришествие это будет радостное событие абсолютно для всех. Что не обязательно сильно как-то сейчас трудиться, ибо мы уже давно все спаслись. Что, может быть, даже и готовиться не надо. Вы просто живете, ничего плохого не делаете внешне, говорите, что всех любите, и этого достаточно. Второй, самый очень важный момент, как мы относимся ко второму пришествию. Для нас это событие какое-то теоретическое, событие какого-то далекого будущего, возможно, событие, которое мы будем думать вот на одре болезни и смерти, когда вот мы уже понимаем, вот только тогда можно там задуматься, что из себя представляет второе пришествие. Так.
как понимание в том, что Господь наш Спаситель придет вскоре, влияет сегодня на нашу жизнь. Какие желания, какие решения они в нас возбуждают, это понимание, это истина. Успокаивает нас? Так, служить Господу, да? Итак, бодрствуйте, да? Говорит нам Иисус Христос в 24 главе. Бодрствуйте. Это значит, не успокаивайтесь, да? Не оставляйте все как есть сейчас. Если Дух Святой побуждает вас к чему-то дальшему, к чему-то большему, какую-то ступеньку выше, незамедлительно отвлекайтесь на это призыв. Не отстраняйте какие-то решения жизненные. Стремитесь всегда найти вот эту руку Божию, которая должна, вот особенно предпоследним, перед временем скорби и закрытием двери благодати, особенно должна вести нас. Мы, каждый из нас, должны понять свою миссию вот в этот короткий, но очень важный промежуток жизни. В чем наша миссия? Глобальная, индивидуальная. Если мы это сегодня не будем задавать эти вопросы, мы так и будем течь по течению и в конечном итоге окажемся не на узком тернистом пути, а на широком, который, как мы все знаем, ведет к погибели. И мы не увидим, как произойдут в нашем сознании, в нашем душе те перемены, необратимые перемены. И мы вроде, может быть, захотели бы вернуться к Господу, но уже нет желания. Уже мы не будем видеть смысла. Поэтому очень важно, и уроки об этом все мы на протяжении этого квартала говорили, очень важно задумываться о том, как мы относимся ко второму пришествию. Для нас, чтобы это не было просто теорией, просто информацией, которую мы вот знаем, и все. Вот такой будет конец. Но это будет в будущем. Сейчас меня это не касается. Мы читаем в Откровении советы к Лаудикийской церкви, да? Давайте мы откроем. Откровение, 3 глава. Третья глава, с 14 текста. «Напиши и ангелу церкви в Лаудикии, вот что говорит тебе тот, кто зовется Аминь, кто есть верный и истинный свидетель, и начало всему творению Божию». Тоже видите, да? И Аминь, и начало, Альфа и Омега. Начало – это суббота, это празднование творения, и Аминь – это тот, кто придет и грядет. «Знаю дела твои, ты не холоден, не горяч, о, если бы ты был холоден и горяч, но ты тепл, ты говоришь, я богат, и всего у меня много, я ни в чем не имею нужды. Советую тебе купить у меня мое через огонь прошедшее золото, то есть настоящее богатство, чтобы воистину разбогатеть. Купи и белые одежды, то есть понятие праведности, оправдания по вере, чтобы одеться и никому, чтобы не виден был срам наготы твоей. Приобрети, наконец, мазь глазную, чтобы, помазав ею, глаза свои начал ты видеть». То есть, смотрите, действительно, все актуальные моменты нашего мира. Мы действительно сейчас закрыты иногда. Мы видим, но не разумеем. Мы слышим, мы слушаем, но не слышим. Все это проходит как бы мимолетом и не затрагивает вот этот момент формальности. «Кого люблю я, того обличаю и даже наказываю. Стань же ревностным и покайся. Вот стою у двери и стучу.
Кто услышит мой зов и откроет мне дверь, тому войду и буду есть с ним, и он со мною. Победителя посажу с собой на престоле моем, как и я, победив, сел с Отцом моим на престоле Его. Если есть у вас уши, слушайте, что Дух говорит церквам. Аминь. На этом я хочу и завершить сегодняшний урок, завершить и тему касаемо второго пришествия, приготовления к концу времени. Еще раз хочу напомнить вам, очень важно, именно сегодня, именно в эти ближайшие дни задуматься, как мы относимся к тому, что Господь действительно придет скоро. Как мы слушаем голоса Духа Святого, который, я уверен, каждое мгновение нашей жизни, каждое решение нашей жизни, Он рядом и хочет подсказать правильный путь. Хочет дать вам осознание вашей миссии в жизни, то, что сейчас конкретно вы должны делать. Давайте мы объединимся в одной молитве в завершении этого урока. Наш великий Творец, Создатель, наш великий Спаситель, который обещал и который, мы верим, исполнит обещанное, что вернешься ты также на облаках, как и уходил при первом твоем пришествии. Мы просим Тебя, прибудь с нами. Помоги нам понять и уразуметь, и слушаться голоса Твоего. Во имя Иисуса Христа. Аминь.